проповедника покаяния, веденча, блажени отче, ходатайствуешь Его за нас у престола Божия, да в разум истинный приидем, и жизнь свою на путь спасения направим, взывая Тебе. Радуйся, благодати Божия, со всюди избранный. Радуйся, премудрость Божия, яковле по Матери сладостью питомый. Радуйся, ангелу, хранителю твоему, яковле древле всенашеднего смелый. Радуйся, боголюбивых родителей, целомудренный плод чистоты неперебой. Стойте в вере православной, мужайтесь и крепитесь, и славьте Господа, взывая Ему, аллилуйя. Со слезами сердца верных сея, к свету истинного богопознания, чад земли нашей призывал Иси, ти же, в любви Божией укрепляющийся, поя по тебе таковая. Радуйся, евангельские истины, пламенный ревнителю, радуйся, глаголов жизни вечной, неумолкаемой возвести.
трезвений страха Божия и отчаянием обуреваемым, пастырь добрый Иоанне, сих же кротости и смиренномудрием покори Христу, научились и благодарны взывать и Тебе, таковая. Родись, Иисусе, подвиси, и смерть не премудрый просвети. Царь славы, рукописание грехов наших изгладий,
нем же мир восстанет вовеки. Мы же сим знаменующийся поем с тобой Богу победную песнь. Аллилуйя. Святых хранить.
горниле огненем, очистите я, вложи в уста Твоя все блажение, дух премудрости и разум провидца, воежу через покаяние сердечное и сокрушение слезное предуготовать я, вере непоколебимых к жертвенному служению, да со всеми святыми в земле российской просиявшими, ангельски вопием Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нового избранника Божия, все блаженни Иоанне, ведящи тя, полтая Господня за всех молитвою слезную Христу, с распинающейся, боголюбивые люди, с верою к Тебе притекаху, и душевнее, и телеснее исцеляхуся, тем же мы, в немощи сущие, молим Тя прилежно, воздвигни руцы Твои, и не примолчи за нико Господу, яко же Отец очадих Своих, да умножит Господь милость Свою на нас, приносящих Ти, сицевая. Радуйся, у престола Божия, прилежа нас, мещаничей водою. Радуйся, покаяние слезного усердия шатою. Радуйся, образе неусыпного делания Христу Бога, работайте, прилежно нас наставляешь. Радуйся, яко на Божие стражи веры апостольские своя ты нас утверждаешь. Радуйся, образ воздержания и целомудрия добрый показовый. Радуйся, суеверие есть и злокуление от стада твоего отсекавый. Радуйся, сущих после неведения просветителю. Радуйся, душ человеческих, от суеты житейские, мудрый просветителю. Радуйся, Отче, земли российские, молитвы нечередивны. Странное чудо видим на Тебе, предивный пастырь Христов Иоанне, сама Бо пречистая Матерь Божия, ублажитя и последующих Тебе, и с радостью благоволение Божие всем возвести, о милейшие вы, чада Отца Небесного, сице во радость Церкви Небесная, о подвизи земные предвозвести, сего ради мы, надежде на предстательство нас, Матери Господа сил, согреваемый, вопием Царю всех веков. Аллилуйя! Носитель любви Христовой явился и сей пастырь добрый, в небо милости истина святостися, правда и мир облабызастася, всякое железь упразднися, еретическое же злонравие, яко тля попалися, скорби же человеческие, еле милосердие Твоего утолишася, мы же нерадивы, сокровищ сих не стяжахом, праведным судом Божиим многим скорбим и печалим достойнее вихомся, но ведущи тя помощника неусыпно мильно задем тим. Радуйся, любви Христовой, неутомимый носителю, радуйся мира и правды ревностной силе. Благочестие, доброе здоровье, но за день.
бедах и скорбях житейских, воздвиже Господь на радость пастыря и чудотворца Брюгина Иоанна, да хромые расслабленные, слепые и от духов злых томимые исцелит, в пагубнем пьянстве и супружестве неверности растлеваемые, к непостыдней жизни призовет, а я же во озлоблении сущие к Богу приведет, и сице в душах верных царство правды Божие насадит, да воспоем сей спасительную песнь Богу. Аллилуйя! Спасительный наказал еси, узрев же я, кающийся и слезно молящийся, исцеление злохулителю от Бога и спросил еси, ти же, познавши молитвы твоя силу чудодейственную, и любви твоя, милосердие теплейшее, яко Божия правица, ублажишь тебя похвалами таковыми. Родице Благоика, ну, сочина своего Богомудрия, соблюди. Родице, даны тебе залог тебя Христова, целый невредим до последнего твоего издыхания сохрани.
душе мне и телесне изнемогающим о помощи Божией умоляю. Вознеси молитвы Твоя, во ежеми поколебимей быти церкви нашей, да из рода в род, в Отечестве нашем, благочестно славится имя Триединого Бога, поющими Ему. Аллилуйя! Зрим тя Богом избранне, Отче Иоанне, Ты во на небесех у престола Божия, в сонме святых и сил небесных, о нас присно ходатайствуешь, возри на нас чад Твоих, облегчи наши скорби, и исцели наши недуги, да зовем Тим. Подвизи Твои, ныне пресвятые Троицы, дивно прославися. Радуйся, яко благочестием веры Твоей от Церкви Христова украсися. Радуйся, яко состраданием ближним Твоим скорби и болезни и печали всячески утоляй. Яко молитвами Твоими кающиеся грешницы Царствию Небесному преуподобляются. Радуйся, Спаситель, благ земных и небесных щедрый подателю. Радуйся от враг видимых и невидимых надежды и Благоизбрание и благословление по всей земле России.
правды Божией, же старцы и юноши угрожают. Радуйся, сердце твое, Бога возлюбивый.
Отцу нашему Иоанну Кронштадтскому чудотворцу, помолимся. Святый праведный отче наш Иоанне, моли Бога о нас. О великий угодниче Христов, святый праведный отче Иоанне Кронштадтский, пастырь дивный, скорый помощниче и милостивый предстателю, вознося славословие триединому Богу, ты молитвенно взывал, имя тебе любовь, не отвергни мя заблуждающегося, имя тебе сила, укрепи мя изнемогающего и падающего, имя тебе свет, просвети душу мою, омраченную житейскими страстями, имя тебе мир, умири мятущуюся душу мою, имя тебе милость, не приставай миловать мя. Ныне благодарная твоему предстательству всероссийская паства молится тебе. Христо именитый, праведный, угодничий Божий, любовью твоею озари нас грешных и немощных, сподоби нас принести достойные плоды покаяния и неосужденно причащатися святых Христовых тайн. Силой твоею веру в нас укрепи, в молитве поддержи, недуги и болезни исцели, от напастей врагов невидимых и видимых избави, светом лика твоего служителей и предстоятелей алтаря Христова на святые подвиги пастырского делания подвигни, младенцем воспитание даруй, юность настави, старость поддержи, святыни храмов и святые обители озари, умири чудотворче и провидниче преизряднейший, народы страны наши, благодатью и даром Святого Духа, избави от междоусобной брани, расточенное собери, прещенный обрати, и совокупи святей соборней и апостольской церкви, милостью Твоею супружество в мире единомыслии соблюди, монашествующим дела благих преспияние и благословение даруй, малодушный утеши, страждущих от духов нечистых свободи, в нуждах и обстояниях сущих помилуй, и всех нас на путь спасения настави, во Христе живы, Отче наш Иоанне, приведи нас к невечернему свету жизни вечния, да сподобимся с Тобой вечного блаженства, хвалище и превозносяще Бога во веки веков.